Ну надо же, как нам не повезло. И я не первый, да и ты не первая. Порядочные оба, как назло. И ладно я, так ты ж еще и верная. Все пальцы загибали, совесть раз. Нам так хотелось жить с тобой по совести. Поэтому не здесь и не сейчас, а по Шекспиру нет печальней повести. На два у нас у каждого семья. И что поделать, если чувства связаны? И с грустью повторяли ты и я, что уважать мы их любовь обязаны. А следом загибался палец три. Родители на нас, на глупых, молятся. И стало быть ужасно, старики по поводу любви такой расстроятся. Потом четыре, стоит продолжать. Как всколыхнется наше окружение. И стану за спиною обсуждать, мол, не любовь, а встречное влечение. А пятое, все начинать с нуля. Снимать квартиру и хозяйке кланяться. Что толку, что я твой, а ты моя, когда с жильем в стране такая задница? Шестое, мне до пенсии вот-вот. 16 лет, а дальше не обещано. А вдруг меня здоровье подведет, а ты такая молодая женщина? Седьмой загиб, а если и сейчас у нас с тобой надолго не получится? И все не настоящее у нас. И значит, жить нам вместе только мучиться. Ну надо же, как нам не повезло. По-тихому б встречаться, да не дадено. Порядочные оба, как назло. А у порядочных любовь, считай, украдена.